На фронті точаться активні бойові дії. Російська пропагандистська машина теж не збавляє обертів, і звісно, найбільше шуму наробила рупори Путіна, буквально обсмоктуючи з усіх сторін новину про розширення російської доктрини і ядерного стримування. Ви довольні ядерний наш професор? Ольга, я скажу так: на самом ділі нічого революційного в тому, що було вчора, немає. Мы сделали ровно то, что сделали Соединенные Штаты Америки еще в далеком 1961 году. То, что мы сделали вчера, это называется старая добрая концепция, по которой американцы живут уже чуть больше 60 лет. Никакого, как говорится, если нет какая-то там красная линия, нет, все. Существует только одна линия, которую вот сейчас обозначил на президент. Все, пере, любая попытка ее переступить полетит 10 беспилотников, 3 ракеты, 4, разницы не имеет. Мы не говорим, какое количество должно полететь в нашу сторону, мы говорим, что не летят в нашу сторону. Оценка, конечно же, будет проводиться нашим верховным главнокомандующим, и мера ответа также будет производиться. Но все это будет происходить очень быстро, и никто не уйдет от ответственности. От бачата, знову хоробрості набралась и давай розмахувати ядерным кийком. Бо як виявилося, що вони там ще можуть, та нічого. Тож тепер з нетерпінням чекають, коли ж у Кремлі вже дадуть нарешті ось те зелене світло. Тобто дозволять використовувати ядерну зброю не тільки у словесній діареї в московських студіях. А якщо ночі прилетять безпілотники, що ви скажете? А ми не відведемо. Я так уже не скажу. Тепер, як говорится, весь ответ в руках нашого головного команду прилітіло 150 п'ятдесят безпілотників, розібралися. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответам мерам с нашей стороны. Но понижение. Я, по я бы не назвал это понижение оружие состоялось. Ольга, я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии с ядерной державой. Вы считали это как потенциальный ответ не Украине а союзником Украины, так? Так точно. Ждем разъяснения из Кремля. Песков только что заявил, что озвученные постулаты надо проанализировать. В ближайшее время они лягут на бумагу и документ подпишет Верховный Главнокомандующий. Ну а пока пропагандисты чекают, традиционно не втомлюются спотворювати правду. Бо на другому місці серед найобговорюваніших новин у брехливих студіях чомусь були ні не проблеми росіян чи там величезні втрати окупантів, ну або ж, хоча б курська область, в якій Путін кинув своїх людей на призволяще. а поїздка президента Володимира Зеленського в США Касательно візита і вот гастролей по соединним штатам так називаємо президента бившої України. Он в данном случае в медиаполе играет роль политического инструмента борьбы между демократами и республиканцами. Единственная задача Зеленского и главная задача – это втянуть Запад в прямой конфликт с Россией. Чтобы за него, что называется, вписались. Значит, сюда идет включение в блок НАТО, но этого не будет. На цьому фантазія пропагандистів не закінчується. Бо, звісно, коли у нас є бодай якісь гарні новини, у кремлівських не дуже то вони гарні. Тому вони біснуються і не підбирають своїх бридких висловлювань. Говоря, ну, ми ж з вами знаємо. Така обезьяна з гранатами, постійно постоянно нові нові поставки з гранатами. который все, что делает, это постоянно провоцирует Запад на конфронтацию с Россией. Знаете как? Мы об этом уже не раз говорили. Мир ведь у нас не просто на грани третьей мировой. Мир держится на тоненьком, тоненьком волоске от этой самой третьей мировой. Некоторые считают, что третья это мировая уже идиот. Просто А йде не в тому віде, в якому представляли наші предки. Це ж треба як Косеяну. До речі, хто забув, це ж чоловік головної боброїдки Росії Симоніянше. Так от, бачите, як йому рве дах. Ну і щоб ви не сумнівалися, далі то ще цікавіше. Бо, зі слів Кеосеяна, врятувати Всесвіт може лише Путін. И вот единственный человек, на мой взгляд, во всем мире, который удерживает мир от тотальной аннигиляции, это наш президент Владимир Владимирович Путин. Который, несмотря ни на что, очень точечно, в рамках международного права, на которое Запад уже давно откровенно забил болт, ведет борьбу за суверенитет нашей страны. Не так, как это делают американцы, знаете, если вдруг почувствуют где-то в мире угрозу своему влиянию, разносят в щепки целые города и за одну ночь. Не так, как сейчас делает Израиль, который ради уничтожения каких-то трех человек, трех серьезных террористов, уничтожает больницы, школы, районы с мирными гражданами. Россия действует очень точечно. Я, кстати, хочу вам сказать, что нынешний конфликт украино-российский, российско-украинский уникален. Потому что это первый конфликт последнего времени, новейшего времени, с Великой Отечественной войны и всех других конфликтов, в котором гражданские гибнут несоразмеримо меньше, чем военные. Все обычно наоборот. Вот так, так как в секторе газ. И это во многом, если не во всем, заслуга наших войск, наших приказов. Нашого целі нові ну Ви це чуєте? Ця цинічна ще має наглість заявляти щось про вбитих цивільних в Україні. І про те, що у Кремлі прикази віддають таким чином, щоб було якомога менше жертв серед мирного населення. Коли в цей час російські ракети летять по дитячим садочкам та школам, знищують лікарні, багатоквартирні житлові будинки та дитячі майданчики. Та щодня, щодня вбивають. мирных украинцев. Тем временем кровожерливым людожерам Путина и этого мало. Они хотят еще больше нашей крови.